Всем добрый день, владельцы третьих меганов, либо третьих ценников, у кого есть панорамный люк, наверняка сталкивались с проблемой, как дребезжание вот этого вот панорамного стекла. Оно начинает со временем тарабанить, действуя на нервы. Костик менял направляющее, я в этом ролике расскажу, как он это делал, а сперва на своем автомобиле покажу, что нужно раскручивать, чтобы снять панорамное стекло. Для этого наш регулятор выставляем на среднее положение. Вот он открылся. Здесь у нас есть вот два болтика, один и второй. Их нужно будет раскрутить и также раскрутить с этой стороны. Плохо видно, приподняться. Вот один болтик и второй болтик, после чего вот у нас задний кронштейн, нужно раскрутить вот этот вот болтик и со второй стороны такой же болтик, и после чего снимаем это панорамное стекло. Сейчас Костик на своем третьем сценике раскручивает панорамное стекло. Снимать он будет его уже второй раз, так как недавно он установил новые направляющие на задние кронштейны, заказывал с Алиэкспресса. Но эффекта особого это не дало. В итоге в дороге у него все равно дребезжит люк. Так что он сейчас снимет стекло и попробует доработать кронштейны. Как будет дорабатывать, смотрите далее ролик, в нем вы все увидите. Чтобы стекло при откручивании не ляпнуло о крышу, подложили под него поролон. Воздух там гонит, не гонит. Я же нашел, откуда воздух гнало. Все, сняли панорамное стекло. Достается. Все. Да, капец их чирит. Это новое, прикинь. Короче, в чем проблема? Вот когда ржавый вот этот шток, он становится тоньше. И вот эта вот штучка на нем барабанит. Так ты сейчас хочешь Видишь, увеличить его? Один ржавый, а другой не ржавый, видишь? Короче, сюда просто надевают термоусадку. И феном? И феном саживают. Ну и с другой Типа стороны. увеличить диаметр? Да. А эту покажи. Ну. Тоже ржавая. Здесь такая же история, видишь, как выгрызла он. Вот недавно только Костик поставил те направляющие, у них уже ребра подушатались. Мне кажется, это не поможет. Термоусадка? Да. Сколько тут надо, блядь? Хуй да нихуя. Мне кажется, эта направляшка не залезет на эту термоусадку. 100%.
Да. Ну, не залезет. Не, Не залазит? тема усадка сползает туда. А, она не села, а просто туда закасывается. Да. Так, наклеиваем скотч. Не повторяйте это дома. Почему? Думаешь, все равно не налезет? Ну то налезет. Главное, чтобы не тарабанило стекло. Ну то налезет. Ну, конечно, гораздо плотнее, но оно его рвет. Да, видишь. Хотя, не знаю. Вставлять так, да надо просто кронштейн это где-то заказать. На Алиэкспрессе сейчас его найду. Ну, по крайней мере, попробуй так для начала. А вдруг станет, блядь, меньше. Сейчас маски добавим. Так и чё? Сейчас со вторым разберусь, такую историю. Ну, Плотником. ну да, в целом. Смазка для этих, для суппортов. Что есть, я не смазываю. У меня нет специальной смазки для направляющих люка. Будьте здоровы, блядь. И вот сейчас надо как-то вот пхнуть. Так, стоп. Стоп. Это, мне кажется, все-таки с той стороны. Да, лучше из салона. Ты сядь в салон. Не, ну просто виднее будет. Сейчас. Так. Вот это сюда, вот так. И туда пхать его. О. Все. Вот такая фигня. Вот тут ходит эта пластмассовая. Направляющая. Да, по этой вот фигне. И вот заскакивает вот сюда. Шпык. Куда заскакивает? Ну сюда вот, в крайнее Угу. положение. Вон видно. Где-то так. Накинули стекло на кронштейны и закручиваем обратно болты.
постараться по отпечаткам выставить так, как было. Потому что она может выше и ниже прикручиваться. Все, не ляпай. Все, закрываем двери, и ляпа никакого нет. Раньше Здесь ляпало. такой тык-тык-тык было такой звук. Ну, Всё. как по кочкам едешь, такой же звук был при закрывании двери. Устранили стучащий люк. Всё, песня. Но не тут-то было. После того, как Костик проехался по дорогам, позвонил и сказал, что дребезг все-таки остался. То есть то, что он проделал, ему не помогло. Поэтому он купил с Алиэкспресса такие вот кронштейны за $20 сразу с направляющими. Ссылку оставлю в описании. Но есть один нюанс. То, что эти кронштейны на 1 мм тоньше оригинальных. То есть после того, как Костя их установил себе на автомобиль, резинку может закусывать при открытии люка вовнутрь. Так что имейте в виду. Все, после их замены больше дискомфорта никакого нет и дребезга нет. Так что всем спасибо за просмотр, подписывайтесь на канал, всем пока.